Сегодня я начну делать для меня новый и один из самых сложных на данный момент проектов. Поняла, что полиэтилен для этих целей плохо подходит. Я нанесла герметик на лицевую часть. Не хочу делать полностью глянцевую поверхность, а хочу обработать в итоге дерево маслом. Для своего проекта я выбрала зеленый и синий, чтобы замешать бирюзовый цвет. Я начала заливать стол в среду, а сегодня уже пятница, утро, и все застыло. Сейчас я буду разбирать опалубку, надеюсь, что она легко отойдет от моего стола. Посмотрим результаты. В общем, опалубка снялась очень легко, потому что я все промазала воском. Что хочу сказать по эпоксидке. Поверхность получилась очень гладкая. В толще эпоксидки практически нет пузырьков. Они есть очень-очень мелкие, но вся толща, она прозрачная, их не видно невооруженным глазом. В результате я довольна первым опытом заливки. Если бы у меня на дне эпоксидки не отпечатался пакет, о котором я уже говорила прежде. Поэтому сейчас я переверну стол и попытаюсь дозалить те неровности, которые образовались за счет пакета. В данный момент я остановилась на черновой шлифовке столешницы, чтобы рассказать о тех сложностях, которые возникли у меня в процессе. Тот слой, что я залила, чтобы выровнять неровности от пакета на обратной стороне столешницы, оказался легко разрушаем при шлифовке, потому что он плохо схватился с основным слоем, который был уже полностью отвердевший. В результате шлифовки новый тонкий слой эпоксидки нагревался и легко отделялся. Получились вот такие вот дефекты. Пришлось заливать их снова и аккуратно шлифовать. Во-вторых, лицевую часть столешницы я хотела отфрезеровать в каретке, но фреза при обработке оставляла небольшие сколы в эпоксидке. И от этой затеи я отказалась и перешла на обработку наждачкой. Так что сейчас я произведу небольшой косметический ремонт тех погрешностей и сколов, которые у меня получились, а затем приступлю к чистовой шлифовке столешницы. А теперь остановимся поподробнее на том, что у меня получилось со столешницей. У меня получилось сделать со столешницей. А теперь остановимся поподробнее на том, что у меня получилось сделать. Я закончила столешницу и отшлифовала ее с двух сторон.
На лицевой стороне столешницы я закончила шлифовать на шкурке зернистостью 800. На обратной стороне я закончила шлифовать на 180. Все это для того, чтобы толща воды была прозрачная, но не создавался эффект стекла, и нижняя часть у меня матовая, пол, основание, ножки, они не будут просвечивать очень сильно. Это что касается эпоксидки. На шлифовке деревянной поверхности я закончила на зернистости 300 и покрыла одним слоем маслом с содержанием воска. Сейчас мне остается покрыть вторым слоем масла лицевую поверхность, и я приступлю к изготовлению основания из металла.